Меня зовут Артур. Я житель города Гришних Плавню. Я здесь родился, я здесь провел все свое детство и провожу здесь свою взрослую жизнь. Я закончил пятую школу, жил когда-то по бывшей улице Ленина, сейчас это проспект героев Днепра. В моей жизни получилось так, что в 2008 году я уверовал в нашего Господа Иисуса Христа и посвятил свою жизнь полностью ему. Я являюсь 2008 года, я являюсь членом церкви Слова Истины и несу служение военного капеллана в зоне антитеррористической операции. На базе церкви Скинии было создано такое обучение военных капелланов. То есть, что туда входит? Туда входит полностью законодательная база которые преподаватели были с Министерства обороны, приезжали, преподавали. Туда входила тактическая медицина. То есть условия были приближенные к боевым. То есть что и как делать в случае там, ранений. Там, выдается посвящение, выдается сертификат о заканчивании этих, этих курсов обучения. И после этого создаются такие списки и уже закрепляются команды за военными частями, за бригадами. Мы ездим туда раз в месяц, можно так сказать, в командировке. И общаемся с людьми, помогаем людям, несем какую-то духовную за них ответственность, помогаем им как-то разрядиться, как-то их вырвать с той вот повседневной вот этой жизни, с той с повседневной, с повседневной этой болью, с которой они сталкиваются. Мы стараемся как-то, знаете, вылечить их дух. Вы находитесь в военной форме. Как, вам, как к этому относится церковь? Я получил когда-то в свое время откровение, вот в этом отношении. То есть я получил ответ на этот вопрос еще до того, как я стал военным капелланом. Сам вопрос не в форме, как человек одет, в чем человек одет, а сам вопрос в том, какое у него сердце и что он делает, понимаете. В форме я нахожусь почему? Потому что я нахожусь, например, да, там, где ведутся военные действия. И поэтому ну, глупо было бы, если бы я был бы в белых кроссовках, в белой рубашке, в джинсах или там в черной футболке, то есть разницы нема. А как воспринимают на фронте солдаты? знаете, по-разному, ну, я имею в виду по-разному в хорошем смысле слова, нема такого, чтобы кто-то воспринимал плохо, потому что война – это то место, где нет неверующих. Я не встречал, например, неверующих. На моей практике было, когда-то было два атеиста. Один был атеист СОБСЕ, с которым мы общались, а другой атеист был среди военнослужащих – но потом, когда мы приехал через месяц, он уже не был атеистом, он уже все-таки признавал, что есть существует Бог, что он не произошел от обезьяны. А когда я приехал уже еще в следующий раз, он уже покаялся и принял Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Сейчас это верующий человек. Там очень стесненные обстоятельства, ну потому что там жизнь оборваться может в любой момент, и человек он не может уповать, там, знаете, вот, на человека. Значит, что кто-то его спасет друг или еще что-то, потому что спасение может дать только Бог. А скажите, пожалуйста, как вам относятся местные жители, которые находятся в зоне боевых действий? Смотрите, вот если, например, сравнить, вот, например, вот как я начал, да, вот, грубо говоря, почти год назад, когда я начал ездить, то отношение было совсем другое, да, потому что те города, которые вот были, вот тот же самый Артемов, куда езжу, тот же самый Северодонец, тот же самый Лисичанск, они раньше же были под сепаратистами, да. И народ в большем проценте, в большем проценте, они поддерживали, ну, например, тех же, этих же сепаратистов, потому что и власть в городе оставалась та же. Вышло так, что эти люди отошли, наши наступали, наши завоевали эти города, и... Как? Ну и люди, кто-то был недоволен, кто -то, у кого-то есть с чем сравнивать. Но на данный момент я бы сказал, что процентаж проукраинских людей в этих городах ну, намного стал больше. Есть нюансы, были такие многие нюансы, когда вот ты идешь, например, в форме, или там сидишь в машине, или что-то, могут подойти какие-то там, ну, пьяные, какие-то, может, под воздействием наркотика, или просто люди. Начинается какой-то такая, ну, вязаться какой-то разговор, что вы пришли на нашу землю, или еще что-то. Есть такие диалоги. Ну, то есть, не будут все довольны, не будут все там рады. Конечно, есть это, но больший процент, я бы сейчас сказал, на данный момент, это больше про украинских людей. Но тех мест, это в тех местах, это я бы так сказал, там, где нет боевых действий. То есть они, которые прифронтовые, они не находятся в зоне опасности, в зонах обстрела. То есть там нормальная, ну, то есть мирная украинская жизнь. Но есть, например, такие, я не скажу города, вот есть села, да, там, где вот я был, да, например, там, где Троицкая, там, где Зайцева. Там, где, например, Кадема, там, где, я бы так сказал, ведутся непосредственные боевые действия или же долетает, да, то там люди имеют очень большую нужду. Спасибо. спасибо вам за хлеб что вы нас поддерживаете не оставляете беде. Спасибо большое. Здоровья, баб, здоровья. Спасибо. всем и вашим семьям. Спасибо большое. Большое спасибо, что вы к нам приезжаете, да, что вы даете хлеб, не забываете, поддерживаете да, нашу одну вы, минуту. Большое спасибо. спасибо. Огромное спасибо всем организациям и вам огромное спасибо за то, что вы нам помогаете, проведываете наставляйте на путь истины. За все вам огромное спасибо. От всех жителей поселка. Спасибо. нас. Спасибо вам большое. Поддерживайте настроение. Слава Господу. Теплой одежды, конечно, нуждаемся. В жизни. Вот вы знаете, да. вы скажите, вот вашу нужду, впереди зима, да. что вам такое да. ну, необходимо? Да. может какие-то теплые да. вещи, куртки, там где-то что-то ну, мере возможности, если у вас есть какие-то вещи, пожалуйста, в основном вот пожилым людям что-то надо там обуться даже, то, нет, нас, Не за тысячи... что купить. Пенсии а да. никто не там не дают. Не будет. Без денег. Ну, нет, нет. Тут, например, Зайцево, да, это село, которое разделено на две части. Одна часть находится там, где находится она под сепаратистами, одна часть находится под контролем украинских да, вооруженных сил. И люди разделены, само село разделено. Да? И в этом селе уже больше шести месяцев нету света. Естественно, если нету света, в этом селе нет воды, потому что там нету колодези, там какая-то почва, там каменистая или какая, я не знаю, но у них нет воды. Мы были там месяц назад, там первый раз за вот это время привезли воду со Славянска в пожарной машине, питьевую. Люди просто брали воду с каких-то там, ну, каких-то таких водоемов, ну, нечистых, как-то фильтровали, как-то кипятили. Ну, не имея света, люди не имели возможности, кроме как на дровах или еще на чем-то это все нагреть. Живут люди в погребах просто в погребах. Мы когда зашли вот в, этот, вот в этом селе, да, вот, например, есть такой дом, вот он один, он же у них, там есть ответственный человек, женщина, да, вот она поставлена там. Этот дом, он является же и отделением милиции, и этот дом же является там, например, и больницей, и, например, в этот дом туда приезжают, полностью скапливается вся информация: кто когда приедет, что привезет, то есть где-то вот что-то. И вот этот дом, и вот мы как-то заходим, там стоит два дивана. Люди, которые там трудятся, тоже верующие, они говорят: мы вот спим. Я вот, ну один там говорит Славик, он говорит: я вот сплю на этом диване, а другой его помощник говорит: а я сплю на этом диване. Они говорят, а как это вы ну, спите здесь наверху, потому что все в подвалах? Они говорят, ну с нами Бог, мы верующие. И мы вот не... Это единственные люди, которые туда приезжают и которые спят в доме, а не под домом, понимаете? И вот в чем может быть нужда этих людей? Смотрите, вот какое их может быть отношение к нам? Они рады всем тем, кто хоть как-то принимает участие в помощи для них. Потому что, смотрите, очень много детей. Что меня поразило, знаете, я вот как-то думал, что все-таки детей в таких зонах должно быть меньше. Потому что как-то вроде как умные родители должны забирать своих детей уезжать в зону конфликта. Ладно, там сами, но детей должны куда-то отправлять. Мне поначалу у меня отняло просто до речи, знаете. И вот какая может быть нужда, когда у тебя нет воды, света, и когда ты уже почти год живешь в погребе, да? Ну, нужда во всем, тем более впереди... Ну, холодное время года, да, это теплые вещи. Сейчас пошли дети в школу, вот была такая нужда по поводу канцелярии. Детей сейчас возят в школу в Артемовск, в Бахмут. Это где-то километров 10. Какой-то, я так понял, интернат. И там вот их обучили день, и потом они привозят, возвращаются назад. Конечно, им интернат может дать там какие-то учебники там где-то или еще что-то, но какой-то расходный материал, какие-то тетради, ручки, карандаши, их надо очень много, потому что детей очень много. Также какая-то форма, какие-то портфели. И тем более, да, кто имеет детей, он знает, что для ребенка, ребенок растет, он вырастает с тех вещей. Люди живут, к ним продовольствием машины не ездят то есть работы нету, пенсии нету, то есть им надо куда-то выезжать, им надо выезжать или в Артемовск, или есть такой между им, их селом и Артемовском, есть такой логистический центр, надо выезжать туда, но опять-таки это все там продается, ну, человеку негде взять финансы, и поэтому они, я думаю, ну, рады всем, кто может привести что-то и как-то помочь в их трудной ситуации, знаете. И естественно, что им есть чем сравнивать, потому что вот эти люди, они жили, на этой, же, ну, на этой стороне они были под сепаратистами. И сейчас они живут там, где есть Украина. Да? Ну, там, где есть наши войска, я имею в виду. И вот вы прекрасно понимаете, что у них есть сравнение. Конечно, сравнение в пользу наших там, войск да, и нашей страны. Потому что хоть как-то мы что-то пытаемся сделать, знаете. Потому что там они этого не видели. Ну и поэтому нормальное, хорошее отношение. Скажите, пожалуйста, а в чем нуждаются сами солдаты? Будем говорить, есть нужды физического тела и есть нужды душевные. Да? Вот если взять материально, да, с физических вот этих нужд, смотрите, я бы так сказал, что на данный момент армия у нас состоялась. Потому что, например, я помню тогда, когда еще в армии не было, что есть они были голодные. И надежда была, например, да, только на волонтеров. То, что в армии не было что носить, не было ни омудирования, ни волонтеров. Опять-таки же, огромное спасибо и низкий поклон волонтерам, да, и людям, которые помогали, и которые обували, одевали и кормили наших солдат. На данный момент армия состоялась в чем? Во-первых, что их мало-мальски начали одевать, обувать, снабжать. Во-вторых, очень много уделено, например, моменту питания, да, то есть я бы сказал, что нужды в питании, ну, я бы сказал, что у солдат нема. В-третьих, в-третьих, я бы сказал, что у них сейчас хорошая зарплата. Они получают нормальные деньги для нынешних цен. Но в чем проблема материальная, то есть нема у нас еще, то есть это все им дало Министерство обороны, будем так говорить, да. Но единственное, что, да, в чем есть проблема, это в новой технике, но это очень дорого, да? Есть в таких, например, в военных моментах, как, которые стоят денег, то есть это какие-то тепловизоры, там ночники, там какие-то прицелы, да, какие-то такие там разные там оружейные вот эти приспособления, они стоят очень много денег. И Министерство обороны, естественно, но это не дает. Вот это еще осталось за волонтерами. Есть какие-то бизнесмены, есть какие-то люди, которые помогают. По поводу там души, да, то вы понимаете, что те все люди, которые прошли вот эти все трудные обстоятельства, да, вот эти бои, обстрелы, ранения, все это, то человек психологически, ну, я не скажу, что он там больной, но он психологически все-таки, я бы сказал, надорванный, надорванный человек. И поэтому, да, сейчас мы слышим у нас сейчас такие модные, там, слова есть по телевидению, да, прошел пройти реабилитацию, пройти реабилитацию, то есть есть инвалиды, которые проходят реабилитацию, да, там, физически, да, там, чтобы набрать какую-то форму, но также есть какая-то реабилитация психологическая. И я бы сказал, что каждый солдат, который проходит, да, например, эту службу, он психологически надломлен, он душевно, я бы так сказал, чуть-чуть приболел, простудился, тогда и, естественно, конечно, этот человек требует внимания он нуждается в любви, он нуждается в заботе. Много таких, которые говорят, а вот нас предали, нас забыли. Ну, вот спрашиваешь человека, а чем ты это мотивируешь, почему ты так думаешь? Он говорит, ну смотришь, они там за 100 километров отсюда ездят на машинах, гуляют, пьют, отдыхают, а я здесь сижу в окопе, там, а он там вообще ничего. Понимаете, и у человека появляется какая-то обида. То есть, и это тоже надо лечить. Да? И я бы сказал, что самое лучшее лекарство, самое лучшее лекарство может ну, только священник. Ну, знаете, только Бог, только какое-то духовное исцеление, если человек получает от этого, тогда он будет свободный, знаете, от этих всех психологических, так, я бы сказал бы так, травм. И поэтому я считаю, что есть очень огромная нужда вот, знаете, вот именно в священниках, в добрых делах, например, да и просто в волонтерах, в людях, которые, ну, как, не остаются безразличными, да, которые продолжают помогать, продолжают ездить и продолжают как-то вот, ну, уделять внимание вот этим вот солдатам. И это правильно, и так должно быть. И у меня просто обращение ко всем, кто, бы, кто услышит, воевать можно по-разному, знаете, воевать можно не обязательно с автоматом, просто поддерживать этих людей. Кто-то может молиться за кого-то, кто-то может что-то дать, кто-то может чем-то помочь, кто-то может просто не остаться равнодушным, знаете, к тем людям, знаете. И просто я бы хотел, давайте не смотреть на негативы, потому что негативы есть везде. Сейчас знаете, много проблем отошел, вот они там воюют, сюда приходят, пьют или там еще что-то, или там пьют, знаете. Смотрите на хорошее, смотрите на хорошее, потому что плохое все равно нас, хочем мы это или не хочем, оно нас сопровождает всю нашу жизнь. И давайте просто смотреть на хорошее и не останемся равнодушными вот этим нуждам, вот этих вот или военных, или тех людей, которые живут в прифронтовых зонах, или кто живет там, где стреляют каждый день, понимаете. Это все видно, это видно по телевизору, это слышно, это сейчас не скрывается, это сейчас все говорится. Просто давайте, знаете, просто делать Добрые дела. Ну и любить друг друга, конечно. Слава Богу.